Я вас приветствую, гости и подписчики нашего канала. Сегодня у нас 20 Женя, мотор. Сегодня у нас 23 февраля 2020 года. И поздравляю всех защитников Отечества с праздником. Здоровья. Самое главное здоровье. Вот. Вчера у нас должен был быть ролик, но наш оператор Евгений Вячеславович немножко раньше времени слинял, и у нас не получилось. Я пытался сделать сам, но самому не тот компот. Все-таки оператор есть. Шляпу, да, сниму шляпу. Вот. Так, сегодня у нас видео из серии бройлера. Сразу новость. У нас вчера вывелись кобы 500-е. Мы сами их вывели из яйца молотки. Это был такой эксперимент. Или получится? Получилось. Из 147 заложенных яиц у нас вышло 112 классных птенцов бройлера КОБ 500. Так, сегодня им ровно сутки. Мы их взвесим, это с яйца молотки. У нас тут постоянно движение в перепелятнике, уже бройлерятнике. Пересадки, отсадки, выбраковки. Сегодня, вчера и сегодня мы пересадили, поменяли. Тут у нас уже сидят росы 308. Тут еще у нас сидят кобы 500. Росом 10 дней сегодня, ровно 10 дней. Кобом 500 5 дней. И вот этим кобиком ровно сутки. Птица забушевала. По птице в двух словах. Сейчас мы, чтобы не отвлекаться, посмотрим, что у нас, какое яйцо несет птица. Ну, немножко я им, конечно, газ убрал, потому что чересчур птица несет двухжелтковое яйцо, даже трехжелтковое. А ну, Женек, кинем пару яиц. Что у нас тут? На весах 0. Вот такие вот несут яйца. Это линия Виктория. Сейчас мы сразу их проверим на... Так, 5. Так, 6, 10 штук, да. 10 штук, 180 грамм. Сейчас сразу проверим на двухжелтковость, потому что я им уже говорю, я немножко скинул газ, потому что уже дальше надо собирать яйцо на инкубацию, а у нас птица несет двухжелтковое яйцо. Ну вот яйцо 19 грамм, это шикарнейший вес. Сейчас, чтобы не мешало. Ну это 100% будет двухжелтковый, это гарантия. Может даже и 3 желтка, нет, 2. Вот. Сейчас посмотрим вот это яйцо. Потому что, да, 2 желтка. Птица несет 2 желтка, и уже я немножко это дело меня... Да, 2 желтка. Еще вот это будет 100% уже хорошее яйцо одножелтковое. Вот такой вот хороший, классный, крупный желток. Ну вот здесь вот тоже будет 1 желток. Это 100%. Нет, 2 желтка. Вот. Но еще птица не восстановит. Тут 2 желтка, 100%. Да, 2 желтка. Но я за ваше здоровье, мужчины и женщины, с 23 февраля. Просто бомба. Вкуснее перепелиного яйца я в жизни ничего не ел, честно. Вот. Если кто-то будет думать, или меня вдавят, меня не вдавят. Я делаю так каждый день. Вот. Так. Сейчас, да, мы сейчас посмотрим на наших меченых зеленых роса 308. Громко разговариваю, птица шарахается. Так, где наши зелененькие? Включай, Женек, веса. Вот наши меченые росы 308. 320 грамм, 10 дней птицы. Мы идем с опережением графика, это 100%. Так, где наши еще зеленые? Зеленые. Ага. С опережением графика 100%. 293 грамма, пожалуйста.
Комбикорм Калинка творит чудеса. Где-то у нас еще тут был переросточек такой. Я его, не знаю, или я его поймаю. По-моему, вот это он. А может даже и не он. Но птица уже такая... Да, это наш переросток. 360 грамм, пожалуйста. 10 дней птицы. Рост 308. 10 дней. Комбикорм Калинка творит чудеса. Поедаемость, конечно, у птицы корма зашкаливает, но соотношение поедания корма, вот что значит классный качественный корм. Я вам напомню, мы сидим на корме Калинка, как перепел, так и бройлер. Вот что значит классный качественный корм. 10 дней птицы, 300 с копейками грамм. Это, ну, мы бьем все рекорды. Так, этих показали. Сейчас мы сразу... Женек, а ну покажи наших новеньких. Вот это наши кобики 500, которых мы сделали. Им сегодня ровно сутки. С яйца молотки птенец. Ну, такой вот шустренький. Я даже не знаю, сколько он... Я взвешивал в суточном, когда они только вывелись. Ну, 35 грамм, 36 грамм. Это небольшой вес для яйца молотки. Это вообще супер. Сейчас еще одного кобика возьмем. Вот вы сейчас увидите отличительную черту кобика. Вот такая вот черненькая точечка присутствует. Ну, не у всех, но есть. О, с весами опять беда. Может быть, села батарея. Да, батарея села. Ну, ладно, фокус не удался. Но ничего страшного, поменяем батарею. Вот, значит, по вот этим нашим кобам 76% у нас получилось по инкубации в плане выводимости. 147 яиц мы заложили, и 112 птенцов вывелось. Можете сами посчитать. Пока никто не отошел на радугу, как говорит тетя Катя, на радугу никто не отошел. Ну, веса, да, веса вышли из строя. Попробуем, мало ли, может они заработали. Батарея садится. Сейчас мы попробуем взять вот этих наших кобиков, которые у нас были меченые зелеными, которым 5 дней. Сегодня полных 5 дней. Прошлые видео мы взвешивали их по 5 штук. Сейчас уже мы взвесим одного, потому что у нас 5, они уже в этот лоток не влезут. Пожалуйста, о, да, веса накрылись окончательно и бесповоротно. Но я думаю, все-таки мы завтра, я думаю, грамм по 140, они 130 весят. Ну ничего. Не проблема, батарейку зашел, купил и так, что вот так вот. Вот вы видите четко рост птицы на качественном комбикорме, который соответствует всем правилам и по содержанию протеина, по всем полезным веществам. Никто у нас еще не отошел. Одна голошейка, она сразу была какая-то приболенная, и я вынужденно отдал нашему утилизатору Тимофею, он попробовал коба. Он в жизни еще кобов не пробовал, вроде бы ничего. Вот. Птицу пропаиваем, птицу кормим, все хорошо, все идеально. Время, Женя? 9. А, нормально. Так, веса починим, следующий ролик у нас выйдет по плану. Просто так вчера получилось. Ну, сегодня, да, 10-й день птицы. Веду таблицу прироста расхода корма, чтобы знать примерно по Калинке, как получается. В принципе, есть небольшой разброс, все-таки бройлера они своими клювиками, как бы я не хотел снизить потерю корма, но она все равно присутствует, какой-то там процент корма есть. Но ничего страшного, птица жрет, растет и все в лучшем виде. Вы сами видели, 360 грамм на 10-й день, это даже
судя там по таблицам, это капец. Птенец у нас приехал, по-моему, 58 грамм, да, Жень? Да, 58 грамм. У нас был вот этот птенец в суточном возрасте. Ну, это более-менее хорошее, не более-менее, это хорошее яйцо. Я думаю, с этой птицы будет классное мясо. Ну, и эту тоже мы реанимируем. Завтра вот эти кобики у нас, половина этих кобов, покажи цих, Женя, цих. Это один выводок, верхний и средний ярус. Завтра половина уезжает к новым владельцам. Я уже, даже еще яйцо не было в инкубаторе, я уже умудрился продать половину. Вот так вот. Так, все, яйцо показали, птицу показали, яйца выпил. Комбикорм Калинка рулит. Так что делайте выводы. Конечно, дорого, но есть реальный результат и реальный результат. Мало ли, может быть у кого-то, да, где-то там чего-то не получается. Я хотел, конечно, и все-таки, может быть, я проведу такой на свой страх риск эксперимент. Женя, не зевай. Такой эксперимент, я попробую купить более дешевую линейку кормов, какой-то из кормов, и жертвуя птицей, так сказать, я думаю, что я проведу эксперимент. Возьму дешевый комбикорм и возьму комбикорм Калинка, разделю на 2 яруса, и вы сами будете свидетелями, как работает тот или другой комбикорм. Все, всем спасибо за внимание, пока-пока.